22 січня у місті Костянтинівка Донецької області пройшли збори робочої групи з організації широкої публічної дискусії про особливості місцевого самоврядування в Донецькій та Луганській областях. Підіймали тему, яким бути місцевому самоврядуванню на Донбасі, були запрошені активісти місцевих громад з Донецької та Луганської областей. Ну хто ще не в курсі, просто в чому сама ідея була всіх зібрати, щоб приготувати, щоб ви в своїх уже містах провели дискусії про те, яким ви бачите місцеве самоврядування його особливості саме на Донбасі, на Донеччині Луганщині. Київська власть намагається договоритися з Донецькими. с донецкой властью, с донецкими олигархами или еще с кем-то. А у меня такой вопрос. А с кем наговариваться можно на Донбассе? Вот. Там шахта. Шахтер голосует так, как ему говорит. Э -э, горный мастер, звеневой, начальник участка ну и все остальное начальство. Вот как оно ему скажет, так он проголосует. Давайте сейчас договоримся с шахтером. Ты проголосуй вот так, вот так. А ему... После каждого выбора приходит начальник и говорит, а ну покажи мне мобилочку свою с бюллетенчиком. Вот. Как ты голосовал? Он сфотографировал и пока Я голосовал вот так. Иди на работу. А ты? И я вот так. А ты? А я вот, знаете, не смог. На расчет. Все. И человек умер. Давайте определимся, с кем нам надо договариваться. С кем нам надо договариваться? С элитой или с кем? То есть у государства на сегодняшний день нет программы по Донбассу. Нету идеи по Донбассу. Что делать? То есть мы понимаем, что нужно менять и подходы бюджетного формирования бюджета, подходы влияния общественности на власть, на местное самоуправление, на органы государственной власти и участие общественности в контроле. Все это нужно к этому подходить, все это менять. Но мы, вот правильно люди говорят о том, что Народ Донбасса не понимает, что такое демократия, не понимает, зачем вот эти вот все ценности, зачем все эти подходы. То есть э, здесь привыкли оценивать конкретный результат. То есть если колбаса стала дешевле, значит э, жить стало лучше. А как, зачем нужна демократия и как она влияет на удешевление колбасы, никто думать не будет. Поэтому, если менять, то мы первое должны, возможно, даже сейчас за э, средства государственного бюджета внедрить полную видеофиксацию всех э, сессий городских советов всех пленарных заседаний, плюс постоянных комиссий, для того, чтобы все могли видеть, что вообще там происходит. Обл. администрация провела совещание по как раз медиапространству. Да, 15-й год сейчас финансирование нет, тяжело все. На 16-й год они планируют там реконструкцию проводить, реформирование, все. И обращаются к фонду Рината ахметова за финансовой поддержкой для обла администрации медиапространства слушайте что мы будем иметь в донецкой области информацию какую все опять будет все ну, е, е, если как бы государственная. да бузина бузина будет бузить тут ну, польза есть от собраний однозначно, просто насколько она весома, эта польза, тут уже вопрос другой. Польза есть, потому что о нас узнают, да, мы встречаемся, мы узнаем друг друга. Это тоже очень немаловажно, потому что на каждом, вот, допустим, я посещаю уже, наверное, четвертое или пятое такое собрание, и каждый раз узнаю новых людей. Это, в принципе, мы общаемся, мы делимся какими-то своими наработками, какими-то победами. Я так думаю, это все нас объединяет в дальнейшем. Это, естественно, польза. А вот насколько польза это может влиять на, как сказать, на украинское такое вот пространство, да? Тут уже зависит от того, насколько люди, ну вот, которые организовывают это все, доносят это до верхушек, вот, до президента, до Верховного Совета, ну, как бы, которые, которые могут нам помочь решить вопросы, которые мы здесь обсуждаем и которые, в принципе, ну, обязаны нам помочь, потому что это законодатели, которым мы доверили власть. Скажите, есть у вас какой-то рецепт как регулирования ситуации в Украине? <соцентрирование> ну, как бы, как бы у нас сейчас Украина сконцентрировалась <соцентрирование> больше всего на востоке, да? Ну, я считаю, что на сегодняшний день власть должна нас услышать, и рецепт, в принципе, прост: э, отстранить власть, допустим, которая на местах, которая не оправдала себя ни в проукраинском характере, не допустим буду говорить о своем городе, к сожалению у нас как были так и остаются люди, которые развязали эту войну на местах и не просто на местах они у власти и они имеют полномочия для того, чтобы что-то изменить в нашем городе, в нашей области. Я считаю, что нужно, чтобы была изменена некая, стру, некая структура самоуправления. И на сегодняшний день я допустим за то, чтобы ввели либо префектуры, либо военные комендатуры для того, чтобы можно было отстранить именно тот депутатский корпус, который себя зарекомендовал на сегодняшний день день как преступная группировка, но по-другому я не скажу, потому что у меня лично есть доказательства того, как депутаты проголосовали за референдум, за проведение, как выступили инициаторами перед облсоветом. Вот, поэтому я считаю, что такие, допустим, советы должны быть отстранены вместе с, голов... с мэрами и власть передана либо гражданской активности какой-то, либо военным, потому что именно на сегодняшний день это альтернатива, Но альтернативы не существует этому. Всему.